Омар Хайям. Рубаи, часть 4. Встанем утром и руки друг другу пожмем. На минуту забудем о горе своем. С наслаждением вдохнем этот утренний воздух. Полной грудью, пока еще дышим, вздохнем. Растить в душе побег уныния, преступления, пока не прочтена вся книга наслаждения. Лови же радости и жадно пей вино, жизнь коротка, увы, летят ее мгновенья. Спросил у чаши я, прильнув устами к ней, куда ведет меня череда ночей и дней. Не отрывая уст, ответила мне чаша: ах, больше в этот мир ты не вернешься, пей. Шел я трезвый, веселье искал и вина, вижу мертвая роза, сухая черна, о, несчастная! В чем ты была виновата? Я была чересчур весела и пьяна. Словно ветер в степи, словно в речке вода, день прошел, и назад не придет никогда. Будем жить, о подруга моя, настоящим. Сожалеть о минувшем не стоит труда.